Всем привет! С вами Татьяна. Да. Пойдемте на табуре. У нас такой вопрос. Да. Может, ты мне уйти? да, это все равно. Это все равно просто как-то... Понимаете, как-то такое ощущение, что... Просто... Ну... Я понимаю, у меня два канала и всего у меня 10 подписчиков. Ну, Но... Не хочу. Так, так, нет. Просто еще не понимаю, что у меня в камнива э, уже как-то э, ну, много у меня там подписчиков, ну не прямо много, но все равно. А на наши еще больше на первом канале. Э, ну, просто не хочу. Просто на первый канал мне никто не заходит. А на Татьяны Каменевой канал я не очень люблю этот канал. Я больше Саша Каменева, потому что это в честь меня. И как-то странно все это будет. Не. Поэтому пишите в комментариях, мне уйти или нет, не. потому что ну, я. Например, Влад Стигунова, она всегда вот мало так видео делает, ну не прямо мало, но все равно, ну просто я, просто я снимаю так быстро видео очень быстро, и я привыкла э, ну, делать быстрые видео и смотреть тоже так, ну, ни одного человека не увидела, чтобы он так сделал быстро, как я. как-то ну, как-то странно, ну, не помните, у кого-то мало подписчиков, как-то так странно, что ну, ты все это делаешь и кто не смотрит твои, ну вам бы было победно, да, не знаю, просто все смотрят там, как я увидела, не mm -hmm. смотрят там вот это истоки популярности. Только смотрят конкурсы, там таланты, так все такое. А сериалы, программы, нет уж никакого нет, у нас нету, да? Нет. Если бы ты вы уже подписались на канал, вы должны уже все смотреть, как. Делаю я. Я вот... Знаете, вот кто знает канал английский он, да, даже вы узнали, сколько я там видео. Я, я все посмотрела видео. Все. Просто все. А вы зайдите и, посмотри, и посчитайте, сколько у увидел. видео. Ну, я 200 с чем-то, может уже стало 300 с чем-то. А у меня на Сашка не видно сколько. 200 с чем-то там видео. А ты делай камень его. Понятно, что это второй канал, потому что здесь мало видео. Короче, напишите в комментариях. Вы будете, ну, хотите, что я ушла или нет. А там я сама уже решу. a